Всем привет! Сегодня у нас расклад в тени прошлого, да, не может тот, кто забыть старую любовь, что делать, как быть и так далее. Сразу скажу, я знаю, какие вы все гордые, самодостаточные, все будут говорить: ой, я даже не думаю про него. А расклады смотрите. Поэтому давайте не будем сами себя обманывать, да, потому что меня вы не обманете, и только вы себя можете обмануть. Все мы кого-то помним. Итак, давайте в долгий ящик, я думаю, откладывать не будем. Кстати, путаница была. Кто-то сказал то, что это же не красками нарисовано. Нет. Красками нарисовано нейроведьмы и 2 колода. Не это. То есть та, которая Таро Деда раньше была. А это с фотошопом, с частью генерации фотошопа. То есть колоды не путайте. Это нейроведьма и деда номер 1. Нейроведьма деда номер 2, она Таро Деда бывшая. И также еще добавлю, зеркало безумия, она и ишкой сделана. То есть, но локально, без всяких миджорни и так далее. Итак, давайте, я думаю, начнем этот расклад все-таки. Единички. Как всегда, передо мной бумажка с вопросами, чтобы я чего-то не забыл, куда-то не туда не ушел и так далее. И первый у нас вопрос: почему прошлые отношения, да, или вот эта первая любовь, они до сих пор отбрасывают тень на твое сердце? Ну, а дело в том, что с тем вот парнем, да, ты строила прям планы огромные. Вы сидели, как говорится, беседовали про вашу будущую жизнь. Где жить будете, там, сколько детей заведете, куда в отпуск поедете. И ты смотрела на него и прям реально видела отца своих детей. А он был молодой, энергичный, полон идей. И вот каждый день он предлагал что-то новое. То кафе открыть, да, то в другой город переехать, в страну другую переехать, то бизнес начать. И ты верила в эти планы, ты принимала их как свои, и ты начинала жить вот этим будущим уже тогда вот, в настоящем. Вещи покупала для вашего общего дома, да, откладывала деньги на свадьбу, шторку даже в ванной купила. Даже работу выбирала с учетом вот этих ваших планов. И твоя жизнь, она вот стала частью большого проекта под названием «Мы». А потом все рухнуло. И ты осталась вот не просто без него, да, ты осталась без будущего, которое у тебя в голове уже было нарисовано. Понимаешь? Оно уже почти реальным в твоей голове было. Ты потеряла не только вот любимого человека, но и всю вот эту картину жизни, которую вы вместе нарисовали. И вот эта потеря, она до сих пор болит у тебя. Ты не можешь его забыть, ну, потому что он был не просто парнем, да, он был началом твоей взрослой жизни. То есть первым, с кем ты по-настоящему будущее планировала. И эти планы, они остались незавершенными. В твоей голове они до сих пор вот висят, как эти задачи открытые. Поэтому каждый раз, когда ты думаешь о своем будущем, то ты хоть сознательно, хоть бессознательно, ты вспоминаешь вот это то, которое не сбылось, и сравниваешь. Все новые мужчины у тебя проверку проходят на соответствие вот именно тем планам, которые были. А они чаще всего не соответствуют, потому что те планы, они были уникальными, созданными специально для вас двоих, а не для кого-то еще третьего. И никогда не совпадет.
Что мешает тебе отпустить эти воспоминания, да, и полностью открыться для нового? Ну, знаешь, вот я бы, знаешь, как по-другому это все сказал? Нет смысла, что я тебе что-то говорю, потому что у тебя глухая оборона. И еще ты так вот боишься снова пережить вон ту боль, да, что ты не даешь даже никому близко подойти. Не то ж подойти, ты меня, наверное, какашками закидаешь, извини меня за выражение. Ты прекрасно помнишь, как он тебя бросил, как ты узнала, что у него там потом своя семья, да, появилась, ну там другая, как ты плакала, а он говорил там, ну, перерос я эти отношения и ушел. И вот эта боль, она засела в тебе так глубоко, что ты решила, что, ну, больше никогда. И теперь ты живешь вот как солдат на войне. Деда ты слушаешь сейчас, но у тебя своя правда. Ты всегда начеку, никому не дашь себя переубедить. И ты всегда готова к предательству. Как только кто-то начинает приближаться, ты сразу подвох ищешь. Там не ответил на сообщение мужик в течение 2 часов. Все, значит, у него кто-то есть. Отменил встречу из-за работы, значит, я ему там неинтересна. Ты сама создаешь проблемы там, где их нет, потому что ты подсознательно готовишься к худшему. А еще ты боишься, что вот новый мужчина, он окажется хуже того первого. Хотя бы по планам. Ты, потому что знаешь, того первого идеализировала очень сильно в памяти. Ты забыла все плохое и помнишь сейчас только хорошее. И теперь любой новый мужик, он кажется тебе вот неполноценным по сравнению с тем. Ты ждешь от них, вот от новых мужиков, той же энергии, того же энтузиазма и тех же планов на будущее, а они же другие. И это неплохо, это просто другое, понимаешь? И знаешь, что самое коварное? Ты используешь воспоминания о том первом, да, как оправдание своего одиночества. Когда там мама спрашивает, подруги спрашивают, там, почему замуж не выходишь. Ты говоришь, не встретила того самого, да, единственного того. А на самом деле ты просто боишься рисковать. Боишься снова поверить, боишься снова планы строить, снова чувствам отдаваться, вот, как говорится, с головой прям боишься. Потому что ты знаешь, что если снова сердце разобьет, ты, как говорится, не выдержишь уже. Поэтому лучше жить воспоминаниями о том, что хорошо как было, да, чем рисковать опять новую боль получить. Как воспоминания о старой любви влияют на твои текущие отношения или на одиночество? Ну, знаешь, вот знаешь, что происходит? Вот по картам. Ты по кругу крутишься. Ты то встречаешься с кем-то, то снова остаешься одна. И знаешь, что самое интересное? Вот ты сейчас сразу поймешь, что расклад твой. Ты смотришь расклады на будущего мужика, там на мужика на пороге, и говоришь самой себе, что «а такой вот недавно только ушел». Это был уже такой. А это не такой был, это у тебя круг такой, понимаешь? Одни и те же в твоих глазах. Вот ты, у тебя как вот? Ты думаешь, что нашла того самого, да? Вот он, все, любовь, а потом понимаешь, что опять ошиблась. И вот так вот на этой карусельке ты катаешься. И все время ты себя обманываешь. Себе говоришь, что там любовь ищешь, да? На самом деле ты ищешь повод убедиться, что никогда никто не сравнится вот с тем первым. Ты специально выбираешь неподходящих мужчин. Сознательно, бессознательно. Не говори мне «нет», потому что карты не обманешь. Ты выбираешь тех, кто вот заведомо не подойдет к тебе. Там, женатых, которые не собираются разводиться, да? Молодых, которые еще, как говорится, не созрели к серьезным отношениям. Неудачников, которые не могут семью обеспечить. А потом ты расстраиваешься, думаешь, вот видишь, он был вот тот,
Вот тот первый был единственным нормальным. А эти все одинаковые, как ты в мультике-то забыл. Одинаковых с лица-то вот этот. То есть у тебя все одинаковые. Но это ж не так. Ты просто шанса не даешь нормально. А когда попадается действительно хороший мужчина, ты находишь в нем недостатки специально. У тебя как? Он слишком спокойный, значит скучный, да? Он слишком надежный, значит предсказуемый. Я с ним заскучаю через полгодика. Не строит грандиозных планов, как тотошний, да? Значит, амбиций нету. Ты постоянно сравниваешь их вот с тем, кого потеряла, понимаешь? И, конечно, они проигрывают, потому что они соревнуются с призраком, понимаешь? И знаешь, что самое печальное? Ты воруешь у себя шансы на счастье. Вот каждый раз, когда ты отталкиваешь, да, хорошего человека, там из-за воспоминаний о плохом, да, ты лишаешь себя возможности счастливой быть. Понимаешь? Ты прошлым настолько сильно живешь, что ты даже не видишь настоящее. А время идет. И с каждым годом становится все труднее поверить, что можно начать заново. Ты сама себе враг. Ты только просто этого не понимаешь еще. Думаешь, что защищаешься, думаешь, там от мудаков скрываешься, отгорождаешься. А на самом деле ты разрушаешь свою жизнь. Что поможет тебе завершить этот этап жизни, да, и исцелить сердце свое? Ну, знаешь, тебе нужно к семейным ценностям вернуться. Не к тем планам, которые ты строила с тем мужиком, да, а к настоящим глубоким вещам. Это у нас что? Дом, семья, дети, стабильность. Перестань гоняться за яркими эмоциями и страстными вот этими романами. Тебе мужик нужен, который знает, что такое ответственность, который не бросает вот эти красивые слова типа «я тебе звездочку достану, серенады буду петь». Понимаешь, нужно того, кто конкретные дела делает. И ты мне сейчас напишешь «да, мне нужен такой, мне нужен». Так у тебя все одинаковые в твоих глазах сейчас. Вот все. Нет хороших. Хороших разбирают еще щенками. И знаешь что? Вот этот человек, которого я описываю, он уже есть в твоей жизни. Ты его просто не замечаешь, потому что он не похож на того первого. Он не строит грандиозных планов на завтра и так далее. Зато он каждый день делает маленькие шажки к общему будущему. Он луну с неба тебе не обещает, зато он точно знает, что он дать может, по-настоящему, и всегда обещания свои выполняет. Ты знаешь, ты именно то счастье получишь, которого ты заслуживаешь. А оно какое? Оно спокойное, надежное, настоящее. У тебя будут семья, дети, дом. Все, что о чем ты мечтала с тем парнем, но будет уже по-настоящему. Не в планах, в реальности. Ты поймешь, что первая любовь была просто подготовкой к настоящей жизни. Уроком, который пройти нужно было. А чтобы это произошло, все, тебе нужно перестать жить этим прошлым, понимаешь? И начать ценить настоящее. Посмотри на мужиков вокруг себя. Новыми глазами. Не ищи в них черты того, кого ты потеряла. Ищи того, кто рядом сейчас и готов остаться навсегда, который, как говорится, не улетит в поисках лучшей доли, а именно будет строить счастье с тобой здесь и сейчас, без всяких этих эфемерных улетим с тобой за границу и будем жить в Антарктиде, а то и вообще на Мальдивах. И когда ты его найдешь, этого, то ты обязательно найдешь, то ты сразу поймешь, что вся эта боль, она была нужна. Чтобы ты научилась отличать настоящее от фальшивого. Чтобы ты стала готова к настоящему счастью, понимаешь?
Ну, мне больше тебе по этим картам нечего сказать. Обязательно подписывайся на канал, жмякай на колокольчик и, конечно же, приходи в проживание арканов. Эту старую боль ты проработаешь. Ну, а мы с вами давайте перейдем ко второму варианту. Двоечки. Почему прошлые отношения, да, или первая любовь до сих пор тень отбрасывают? Ну, тебя цепляет тот парень, потому что он огонь был. Он вот, вспомни, как он ворвался в твою жизнь, да? Всегда в движении, огонь, всегда что-то делал, всегда знал, как там тебя впечатлить. Он мог за один день там организовать поездку куда-нибудь, да, на природу. Компьютер твой починить. Еще и ужином тебя кормил. У него руки росли из правильного места. И он это прекрасно знал. И он этим пользовался. Он прям вот, как сказать, вот на все руки мастер. И машину, короче, всех водил. В технике разбирался там лучше любого там мастера. И на любую тему мог поговорить. И главное, он тебе показывал, какой он крутой. Он не хвастался пустыми словами, он делал. И ты видела, как он проблемы решает, как с людьми ладит, как все у него получается. И ты думала, вот, эх, Супермен мне достался. И знаешь, он еще очень сильно напористым был. Он не ныл, не сомневался, там, разрешения не спрашивал. Он решил что-то и делал. Хотел тебя увидеть — приезжал. Нужно было куда-то съездить — ехал. Никаких вот этих «а вдруг не получится», «а что если это». Он просто брал и делал то, что считал нужным. И вот эта уверенность в себе тебя зацепила, причем намертво зацепила. Ты до сих пор не можешь его забыть, потому что никто после него таким не был, таким вот настоящим. Все остальные тебе кажутся такими вот половинчатыми. То не умеют ничего толком, то там сомневаются 500 лет, то ответственности боятся. А тот был, вот как говорится, этот all-inclusive, да, полный пакет. И умный, и умелый, и решительный. И ты постоянно сравниваешь всех вот с ним. Они, конечно, не дотягивают до того уровня. Поэтому ты и зациклилась на нем. Он, знаешь, он планку установил так высоко, что никто другой не может до нее допрыгнуть даже. Понимаешь? Что мешает тебе отпустить эти воспоминания и открыться для нового? Ну, знаешь, вот ты знаешь, что с ним сейчас, вот с тем? Я думаю, что ты знаешь. Потому что ты, скорее всего, следишь за его жизнью там, в соцсетях, возможно, там у общих знакомых спрашиваешь. Ты в курсе, что он купил там что-то новое, что у него девушка есть, что он там работу поменял. И каждая такая информация, она тебя заново ранит. Ты сама себе мозг выносишь вот этим всем. Вместо того, чтобы жить своей жизнью, ты живешь его жизнью. Смотришь, возможно, там его в соцсетях где-то, каждую фотографию анализируешь, каждый комментарий даже. И думаешь, а вот если бы мы не расстались, это была бы я рядом с ним. Ты сама создаешь себе боль каждый день, а потом ты удивляешься, почему забыть не можешь. А еще ты правду не можешь принять. Тебе, знаешь, тебе проще думать, что он был идеальным, а вы расстались из-за каких-то там внешних обстоятельств. Но на самом деле у вас были проблемы. Он же тебя бросил, между прочим. Значит, что-то его не устраивало.
Но ты этого не хочешь признавать, потому что тогда рухнет вся твоя вот эта картинка про красивую любовь, идеальную любовь рухнет. Ты боишься узнать правду о ваших отношениях. Боишься честно сказать тебе, что не все было так идеально, как ты сейчас помнишь. Что у него тоже были недостатки. И ты не идеальной была. Потому что если ты признаешь это, то придется признать, что он не был твоей судьбой. А это больно. Проще же в иллюзии жить, что вы там созданы друг для друга, вы две половинки одной жопки, но там по обстоятельствам не сложились, да по внешним. Это не вы виноваты, это что-то там. Как эти воспоминания о старой любви влияют на твои сейчасшние отношения? Но ты сама себя в клетку загнала. Ты стала зажатой, ты стала такой осторожной, что мужики просто от тебя шарахаются. Раньше ты открытая была, веселой, могла там расслабиться, с собой быть. А сейчас ты постоянно на страже. Каждое слово свое взвешиваешь, каждый жест контролируешь. И знаешь, ты боишься показать эмоции, боишься довериться. Потому что что? Потому что боишься снова облажаться. И знаешь, что самое вот поганое? Ты холодной стала, как лед прям. Мужики же это чувствуют сразу. Они видят, что ты физически рядом, а вот эмоционально, мыслями ты где-то в другом месте. Видят, что ты их оцениваешь, что ты их сравниваешь с кем-то, дистанцию держишь. И они не понимают, как тебя как сказать, сердечко твое растопить, как до тебя достучаться. А ты думаешь, что они просто не стараются. Ты в ледяную королеву, в эту снежную королеву превратилась, которая никого к себе не подпускает. И ты все время думаешь, анализируешь, все контролируешь. Вместо того, чтобы просто жить и радоваться моменту, ты постоянно сравниваешь настоящее с прошлым. И, конечно же, настоящее будет проигрывать, потому что прошлое ты успела приукрасить в памяти, а оно у тебя идеализировано по максимуму. А мужики хотят тепла, близости, искренности и борща. Им нужна женщина, которая как сказать, может расслабиться рядом с ними, да, которая не боится чувства свои показать. А ты робот. Правильная, красивая, но холодная. И они пытаются к тебе подобраться, а ты их отталкиваешь своей этой отстраненностью. А потом ты удивляешься, почему они уходят, да? Или даже не пытаются с тобой сближаться. Ты сама создала вокруг себя невидимую стену, через которую никто не пробьется. Что поможет тебе завершить этот этап жизни и исцелить свое сердце? Знаешь, нужно сейчас перестать выбирать сердцем и начинать выбирать головой. Хватит ждать, что в тебя опять любовь врежется, да, как грузовик. Хватит ждать этого щелчка, да, этой искры, которая с тем была. Такого больше не будет. И это нормально. Это не значит, что любви не будет. Нет, просто, знаешь, она будет другой. Как люди все разные, так и любови все разные, понимаешь? С одним она одна, с другим она другая. Понимаешь? Но все равно это будет любовь. Сейчас тебе нужен мужчина, который, знаешь, правду матку будет рубить. Который скажет тебе в лицо все, что думает о твоем поведении. Который не будет терпеть твои эти закидоны. Не будет терпеть твои попытки сравнивать его с каким-то призраком из прошлого. Тебе нужен тот, кто заставит тебя вернуться в реальность. Реально тебе такой нужен. Этот мужчина, он жестким будет, но справедливым. Он не будет тебя по голове гладить. И, конечно, не будет бить уж. И говорить не будет какая-то особенная. Нет, он, знаешь, он как скажет. Хватит ныть там о прошлом, да, например. Живи настоящим. И для тебя это будет больно слышать. Но именно это тебе и нужно.
Тебе нужен кто-то, вот кто разрушит твою вот эту красивую иллюзию и заставит смотреть правде в глаза. И тебе, конечно, это поначалу не понравится. Никому не понравится. Ты привыкла к тому, что мужчины с тобой, вот, как говорится, носятся, как курица с яйцом. Пытаются угодить, боятся тебя там обидеть. А вот этот, он будет относиться к тебе как к равной. Будет требовать, чтобы ты вот вкладывалась тоже в отношения, а не только принимала. И вот когда ты поймешь, что настоящие отношения — это работа двоих, а не сольный концерт Киркорова, тогда вот ты избавишься от вот этих своих фантазий про вот эту идеальную любовь. Потому что ты поймешь, что идеальной любви не бывает. Бывает любовь, за которую стоит бороться каждый день. Понимаешь? Ну, тут мне больше тебе нечего сказать. Обязательно приходи в проживание арканов, там ты это все проработаешь. Колода очень болтливая, я себя останавливаю, чтобы, как говорится, не погрузиться. Давайте перейдем к третьему варианту. Троечки. Сразу к делу. Первый вопрос, как всегда, бумажка с вопросами передо мной. Первый вопрос, почему прошлые отношения или любовь первая до сих пор тень отбрасывают на твое сердце? Ну, слушай, ты мужика не можешь забыть, знаешь, потому что ты в него вот кучу времени вложила и денег. Вот именно денег. Ты на себе экономила, чтобы там купить ему подарок на день рождения. Возможно, работала даже сверхурочно, чтобы у вас там на отпуск хватило. Ты прям инвестировала в эти отношения все, что у тебя было. Деньги, время, эмоции, все. А он был непростой парнишка. У него была и квартира своя, и хорошая работа, машина. Ты гордилась тем, что ты встречаешься с таким вот успешным мужичком. Подруги тебе завидовали, да? Родители его одобрили. Ты чувствовала себя вот победительницей, которая смогла заполучить вот такого вот завидного жениха. И это подстегивало твою самооценку. Ощущение давало вот собственной ценности. А он умел обеспечить как себя, так и тебя. Там кафе, подарки, поездки, все это было без проблем. Ты привыкла к этому уровню жизни, к тому, что вот не нужно копейку каждую считать. И главное, ты видела в нем вот отца своих будущих детей. То есть мужчину, который может дать тебе достаток, семье достаток, детям стабильности достаток с ним ты видела. И сейчас ты сравниваешь всех новых мужиков с ним и такая думаешь, да этот даже машину нормальную не может купить, там этот работает абы-кабы. Какой из них муж? Ты не можешь забыть не того мужика, а тот образ жизни, который у вас был, ту картинку вот успешной пары, которую вы создавали. Тебе больно не потому, что ты любовь потеряла, а потому что статус потерян, уровень жизни и уверенность в завтрашнем дне. И вот теперь ты боишься, что никогда больше мужчину не найдешь, который вот сможет дать тебе то же самое. Что мешает отпустить эти воспоминания? Ну, тут ты злой стала. Вот честно говорю. Не обижайся, но ты злой человек стала. После расставания с тем вот мужичком ты в колючку превратилась, которая вот всех отталкивает. Ты постоянно в плохом настроении, все тебя бесят, на всех реагируешь агрессивно. Если на свидание ходишь, мужичок захочет тебя за руку взять, ты все, колючка какой-то, убери руки.
Мужчины чувствуют эту злость за километр и обходят тебя стороной. А еще ты все время ноешь. Вот помнишь, как было хорошо, как все складывалось, да, какие у вас планы были? И ты застряла вот в этой жалости к себе и не можешь выбраться. Каждый разговор там с подругами, он заканчивается тем, что ты рассказываешь о том, как тебе плохо без него. Ты как пластинка заезженная. Одно и то же, и снова, и снова, и снова. И злишься ты на весь мир за то, что вот сказка такая закончилась. Злишься на него за то, что бросил. Злишься на себя за то, что не смогла его удержать. На новых мужиков злишься за то, что они не такие, как он. И вот эта злость, она тебя ест изнутри. И дальше двигаться не дает. И знаешь, что самое худшее? Ты наслаждаешься своими страданиями. Ты скажешь: нет, дед, это не так, это все вообще по-другому. Ты ошибаешься, я не ошибаюсь. Знаешь, как расклады. Если ты говоришь, что тебе не резонирует, да, но прослушала, это значит, ты не принимаешь ту правду. И тебе нравится быть несчастной жертвой вот этих вот обстоятельств, жизни. Нравится, когда тебя жалеют. Скажешь: нет, не надо меня жалеть. Нравится, не ври мне. Нравится, когда говорят: ой, бедненькая. Ты боишься отпустить эту боль, потому что тогда придется брать ответственность за свою жизнь на себя. А также удобно. Все проблемы из-за того, что тебя бросили. Вот мужик-козел попался, вот показал, как говорится, сказку, и уё. А вот все, жизнь плохая. Ты используешь воспоминания о нем как оправдание своего бездействия. Вместо того, чтобы идти и знакомиться, там, над собой работать, да, там, в проживаниях арканов над собой работать, новые отношения строить, ты дома сидишь и страдаешь. И всем это все объясняешь, что забыть не можешь вот ту вот любовь, да, что весь мир теперь против тебя. Но на самом деле ты просто боишься снова рисковать. Как воспоминания о старой любви влияют на сейчас все? Ну, знаешь, прикол в том, что ты по этим картам сейчас в двух мирах живешь одновременно. С одной стороны, ты страдаешь от одиночества, да, там жалуешься, что не можешь мужика нормального найти. А вот с другой стороны, ты кайфуешь от того, что живешь одна и никому ничего не должна. Ты знаешь, ты вот привыкла к тому, что денег мало. Научилась экономить, там, покупать самое нужное, отказывать себе в чем-то. И знаешь, что это дало вот, знаешь, какую-то вот радость особую. Ты поняла, что ты можешь обходиться малым и при этом быть счастливой. Что не нужен тебе там мужик богатый, чтобы чувствовать себя хорошо. И ты открыла для себя еще простые радости жизни. Кофенька по утрам, там солнышко, прогулка вместо вот этого бегания по магазинам. Этот, как его, слово забыл. Шопинг. То, что прогулка вместо шопинга. Вечер там с книгой вместо там всякой тусовки с подругами. И это реально тебя радует больше, чем все вот эти дорогие развлечения, которые раньше были. Но при этом ты все равно сравниваешь новых мужиков с бывшими. И они все тебе кажутся неудачниками. Один курьером работает, что с него взять, да, когда ты смотрела расклад, когда я говорил, вот курьер придет и тебе скажет, а ты такой: не надо мне такое. Это же курьер, они пахнут. Вот такая у вас ерунда, у тебя в голове ерунда. Другой вообще квартиру снимает. Значит, несерьезный, потому что в его в его года нужно квартиру, да, иметь. Третий на общественном транспорте ездит. Это вообще плохой для тебя. Ты автоматически отметаешь вот всех, кто не дотягивается до уровня того твоего мужика бывшего. И замкнутый круг получается. Отношений ты хочешь? Хочешь, но только с таким же успешным, как тот был.
А таких-то мало, и они, знаешь, не особо заинтересованы в девушке, которая до сих пор в прошлом зависает. Зачем им такая? В итоге что? Ты одна, но убеждаешь себя, что это от большой любви к тому, кто ушел. Хотя на самом деле ты просто боишься довериться кому-то менее статусному. Что поможет вот это все завершить? Знаешь, что тебе нужно? Кота за яйца перестать тянуть и начать действовать быстро. Вот хватит месяцами обдумывать каждый шаг, взвешивать все вот твои вот эти любимые за и против. Тебе нужна встряска, которая тебя заставит двигаться. Скоро в твоей жизни, знаешь, произойдет что-то, что потребует реакции моментальной. Это будет связано вот с быстрыми решениями. То есть, ты знаешь, ты поймешь, что ты можешь действовать, не оглядываясь на прошлое. Что у тебя есть силы справляться вот с проблемами самостоятельно. И знаешь еще, тебе нужно честно разобраться с тем, вот что происходило в тех отношениях бывших. Перестать нужно идеализировать их и посмотреть правде в глаза. Вот смотри, да, он тебя обеспечивал материально, но разве он давал тебе эмоциональную поддержку? Нет. Интересовался твоими мыслями или чувствами, извиняюсь, или затыкал тебе рот деньгами, или подарочками. Или, может быть, ты все-таки просто была красивым аксессуаром к его вот этой успешной жизни, как ты думаешь? Тебе, знаешь, нужно оценить, что ты получала от тех отношений, а что теряла. Вот сколько раз ты молчала, когда хотела высказаться? Чувствуешь, да, к чему я клоню? Сколько раз ты с ним соглашалась, хотя думала по-другому? Сколько раз ты отказывалась от своих планов ради его желаний? Много? Много. Вот когда ты честно ответишь себе вот на все вот эти вопросы, да, тогда ты поймешь, что те отношения, они не были такими идеальными, как тебе сейчас кажется. Ты поймешь, что ты многим пожертвовала ради того статуса и того материального комфорта. И что сейчас у тебя есть шанс построить отношения, где ты будешь не аксессуаром, да, каким-то там, а равным партнером. Где тебя ценить будут не за то, как ты вот украшаешь мужскую жизнь там или на прогулке рядом, а за то, какая ты есть на самом деле. Понимаешь? Обязательно приходи в проживание арканов. Ты это все проработаешь и заодно вот эту колоду сможешь распечатать, кстати. Итак, давайте мы с вами попрощаемся. И помните, что дед всегда рядом.